Эти парни разожгли огонь и тут же начали замазывать печь глиной. Зачем они это делают? Они не тушат костер, но и разгореться ему не дают. Огонь должен работать в полсилы, ведь на открытом воздухе дерево просто сгорит в пепел, а без воздуха оно не горит, а обугливается. Из дров уходит вся вода и смола, а остается чистый скелет из углерода. Это и есть уголь. Мелкие дырки по бокам – это ручные заслонки. Их закрывают одну за другой по ходу обугливания. Пустишь лишний воздух, и вся тонна уйдет в пепел. Закроешь рано, и внутри останется сырое дерево. И даже готовую печь открывать нельзя. Раскаленный уголь вспыхивает от одного глотка воздуха, поэтому ее остужают несколько дней. Лайк за древнее ремесло.